Їх троє. У кожного власний світ. Та є те, що їх об'єднало. Бажання показати, що і в Україні можна провести незабутній вікенд. Тож у вільний від роботи час ведучі першого вирушили до міста легенд Чернігова. Хочете швидко дістатися до Чернігова? Тоді купуйте квиток на потяг. Три години і ви на місці. Мільйони українців щорічно користуються послугами Укрзалізниці. Адже це комфортно, безпечно, а головне доступно. На березі Десни стоїть затишне, старовинне і трохи містичне місто Чернігів. Воно славиться древньою архітектурою та своєю непідробною простотою. Утім, за кількістю пам'яток архітектури, Чернігів не поступається іншим туристичним містам країни. Тут і древні храми, і паломницькі печери, і співаючі фонтани, і навіть червона бруківка. Недарма ж місто потрапило до відомого списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Тож кожен турист знайде тут родзинку до душі: від культових споруд до вогняних пригод, від богатирського екстриму до оздоровчого релаксу. У попередній програмі народний артист України Володимир Горянський побачив найстарішу церкву України. «Совершенно унікальна кладка. Крім того, відомий актор сфотографувався із болинним богатирем та доторкнувся до святинь усіх паломників. А ще покатався на плавучому таксі. Красота. Натомість віцеміс Криму Алла Тулинська проінспектувала золотий берег Десни. Ні, Крим, але теж неплохо. Згодом наша ведуча опинилася у лісовій касці. Крім того, красуня Алла освоїла професію гончара. А він легко відмивається. і навіть зважилася на мертву петлю. Актор Геннадій Попенко зустрівся із чернігівським драконом і навіть осідлав його. Після цього відомий шоумен побував у шкурі середньовічного богатиря. клас! <плух> а згодом здійснив патріотичний стрибок. Слава Україні! Звісно, в Чернігові дуже много легенд, всякої містики. Просто сплош і рядом. Елецкий монастырь. Именно здесь снимались первые кадры легендарного кинофильма "Вий". Семинаристы Гурь, Бой выскакивали из этих дверей. Помните? Елицкий монастырь богат мистическими легендами. Ну, одна из них, что здесь захоронен черниговский Дракула Дунин Барковский. Каждую ночь он вставал, запрягал чертей в карету и ехал отдыхать. Это очень привлекает туристов к этому месту. Приезжайте. Можете увидеть. нас трех за, чернигийские Чернигийский уикенд, Кто себя бачил? Даже вот мне не удалось познакомиться. Хотя, наверное, с таким темпераментом, с таким мужчиной я бы познакомилась. Но нет, и я вот как раз его не встретила. Но интересно, что он вытворяет. Может быть, у него есть... Да, он вытворяет. Аллочка, ты же по ночным клубам ходишь, я думаю. Ты что-то вытворяешь тоже? Вытворяла, но не совсем я. Ну, скажем так, начала я сначала по-тихому, по-спокойному, как приличная Девушка, я отправилась в заведение, которое очень уж активно обсуждается на всех черниговских форумах. Прохладное утро в Чернигове. Надо бы подкрепиться, попить кофеек. Мне посоветовали одно очень хорошее заведение, которое названо в честь э, героя романа Покровские ворота. Находится оно напротив филармонии. В филармонию можно будет зайти вечером, а утром можно зайти именно в это место. Пожалуйста. Спасибо да. большое. Мишка, может, вы посоветуете что-то особенное покушать, то, что есть только в Чернигове? Рекомендую вам попробовать борщ по Черниговски. Вы его можете попробовать только в Чернигове. Также можно попробовать очень вкусный пышный омлет с белыми грибами. Вот буду борщ по-черниговски. Говорят, что есть специальный рецепт приготовления этого борща. Он засекречен, но попробовать его можно только здесь. Да, спасибо. борщ по-черниговски. Спасибо. Большое. Спасибо. Тайный секрет заключается в том, что борщ добавляют чернослив. Возможно, еще есть несколько небольших тайн. Но их повар не разглашает. Хозяин заведения собственной персоной. Аркаша. Мы нашли место в недовольном. Будинок, архитектурная споруда 19-го столетия. Ми з Володію разом робили бургери. Там можна це робити. Там проходять фестивалі. щовихідно. я вас залишаю двох, щоб вам не мішати. Ага. Здесь есть все наличие по желанию. Смотрите сами. Есть черная булка на чернила каракатицы, есть белая булка uh -huh. бургерная. Есть хоспер, где вы можете все прекрасно жарить. Цены пичка, це. Это... Все хоспер. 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 хоспер, испанская, хоспер. испанская пич, Добрый хоспер, хоспер. Которая, там, только температура там около 400 градусов, вы там будьте немного ну, аккуратнее. Okay. Не обожди. Все. Спасибо. Я не мешаю, ребята. Занимайтесь. Я думаю, нужно начать с этого жарки. Володя, Володя, а может просто по ему хлебы до дома? Давай, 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 Может просто хлебы до дома? Давай за забрасывай это дело. Okay, давай. Так, дай тарелку. Где твой, где мой, выбирай. Мой. Треба смазать обязательно. Треба смазать обоюзково. О, это же ваш. Да, чтобы они не пригорали. Кручу, кручу, выиграть хочу. Ребята, так это у вас соревнования было между собой? Ну, не. Кто больше по... <laughs> Я так <laughs> чувствую, в этом подвол. А -а -а, тюк. Ну. <laughs> <laughs> Что ты размазал так это все? Это не аппетитно, ты размазал. Вот, вот как надо размазывать. Видишь, сразу хочется съесть. Все равно мне как-то аппетитнее выглядит. Так, так. <свист> <свист> тарелки, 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 тарелки. Все. Смотрите, как аппетитно выглядит. листям салату приховаем найсмачніше. Недоліки Не, Ні, не не ні. Недоліки, то в чорному буде роброді. Дай мне только чистую тарелку. Володя, ну, тарелок на вас не напасается. Давай, давай, должно быть все красиво, это тоже уходит в оценку. Ну что, зараз мы увидим, кто победит, светлое или темное. Я надеюсь, вы на светлой стороне. Александр! В принципе сочная я смотрю, да? Аппетита? Да, да. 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 Уже хочется съесть. но у меня, по-моему, более сочнее. Я думаю, проверим. Как? Ну, это посочнее, не так? Да. Посочнее немножко, тут, наверное, дольше, да, подержали. Так. Ну, что, вам сказать? Ну, будем пробовать. Давайте. больше чего <связи> молодцы <связи> спасибо ну конечно же ресторан имеет свою пивоварню и если вы хотите посетить пивоварню посмотреть на весь процесс как это происходит проблем в этом нет вы едете и посещайте этот завод Фантастика. Мы с Геной тоже решили посоревноваться. Само на картинге мы встретились вот с Аллой и, кажется, ей понравилось. Ты вот мог не, не рассказывать мог про это, про этот ужасный стыд и позор. Доброго дня. Здравствуйте. Я сегодня буду вашим инструктором. Я уже вас ждала. А, Принесли, пожалуйста, троха запозднился. Боято справ, бату снимали сегодня. Нет, <свят> сегодня. <свят> привет. Ты. Да, мы трохи вырешили тебя разыграть. Как обычно, это все в вашем стиле, все в вашем репертуаре. Понимаешь? И если ты не против, хлопцы дозволили мне сегодня побыть инструктором. Да? Ну, если э, ты возьмешь на себя такую ответственность... Потому что я буду кататься второй раз. Первый раз был отвратительный. Думаю, второй будет не намного лучше. Давай попробуем. Алло, життя синусоїда. Иногда погано, иногда добре. Будем знов. буває. бывает. Погано, погано в тебе вже було. Добре, буде сьогодні. Ну, я на це очень надеюсь. Добре, сідай, я буду з тобою слідкувати і все дивитися, як ти робиш. что для людини, яка не кермує автівкою, ти поводишся ну, на, на треку досить пристойно. Прийму за комплимент. Если вы хотите э, как-то вот сосредоточиться, э, почистить свою энергию, то есть места совершенно уникальные. Я хочу вам сказать, об Антониевых пещерах. Я там побывал э, с экскурсоводом, естественно, потому что много моментов, которые действительно нужно это знать, вникать и понимать. Ну, основаны в 1069 году. Угадайте, кто их основал? Ну, святым Антонием. Да? Он же был основателем Киево-Печерских лап. Все правильно. правильно, идемте. А сейчас мы с вами зайдем в самый большой подземный храм Восточной Европы. Его длина 16,5 метров, высота от пола до купола 8 метров 40 сантиметров, и над нами еще 5 метров земли. То есть сейчас мы с вами находимся на глубине 13 метров и практически этого не ощущаем. Посмотрите, какое пространство, Кама, и вы правильно обратили внимание, как здесь разносится звук. А если мы еще обратим внимание в основу купола, то там есть небольшое окно. Так вот, когда голос идет сверху, то в храме создается эффект голоса падающего с небес. Как здесь звучал хор? Как здесь звучал хор? Там находился а раньше хор. как-то зябко. Да, вы правильно обратили внимание, в пещерах достаточно прохладно. Здесь постоянная температура 16 держится 16 градусов. 16 градусов и зимой, и летом. И практически стопроцентная влажность. Печь. Дело в том, что эту печь напили всего один раз. Почему? Вы заметили, тут холодно. Здесь есть вентиляция, но, к сожалению, в пещеры естественным путем не попадает кислород. Поэтому, когда ее затопили, то создался конденсат. Нет, все просто покрылось паром. Эффект сауны. И поэтому вы понимаете, что в таких условиях проводить службы невозможно. И даже побывал в келье монаха. Ну, Кели это не назовешь, такая пещера внутри. Монахи здесь молились, но не за себя, а молились за ну, людей, за, да, их исцеление. за их исцеление. И поэтому вот эти места, они очень намолены и обладают э, силой целительства. И вот здесь вот такой выступ, э, чтобы монах мог сидеть, но не касаться спиной к стене. Тогда происходит момент исцеления, да? Я так понимаю, что можно попробовать. Ну, если вы попробуете, мы как раз и проверим результат. Да, давайте. Мы все, со всех близких, родных, любимых, пожелаем всем добра, мира и любви. Говорят, Появляется дух монаха в этих пещерах иногда, это правда? Вы правы. Появляется он как раз вот из этой галереи. Там в районе второго фонаря есть надпись на старославянском Господи, упокой душу, раба твоего Тарасия». Но, к сожалению, не всем удается его увидеть. Он появляется очень редко. ну, на всякий случай пойдем. Пойдем. И гуляла, бродила по Черниковой, и мне хотелось найти достопримечательность, которая бы очень четко отложилась в моем сознании. И удалось мне это сделать абсолютно случайно. Когда вечером я вышла э, и уже в преддверии ночного клуба случайно увидела грандиозное шоу. главная сопримечательностью города. Именно в этом месте фотографируются все молодожены. А дети каждый раз при воды пытаются здесь поплескаться. Купаться можно еще на день ВДВ? Но наверное, только на день ВДВ, и то очень-очень э, избранным людям. Да, так, це правда. Алло, Алло, такі в тебе вишукані, виключення розваги, що я зараз не знаю, чи мені говорити про те, чим я займався, чи краще мовчати. Моя наступна розвага, вона така, не фонтан. Ну, в порівнянні з фонтаном. <клес> Справа в тому, що, знаєте, я справжній український вираз то, що з дуба впав. Так от я впав. Зазвичай маршрут тролейбуса перший, другий. Мій маршрут на 17 метрів вгору, а потім миттєво вниз. Що це на тролейбус? З висоти 17-18 метрів відчуваєш себе Щонайменше чернігівським тарзаном. Поїхали? <му> Все не настільки страшно, як здавалося. Коли стоїш тут, знову хочеться нагору. Ось така дивна деформація цього тролейбусу. Чому тролейбус? бо є дві лінії, ніби як ті лінії, які називаються тролей, по яким йде тролейбус. Все просто, легко и все за Еще хочу рассказать один момент. Это усадьба Глебова. В Чернигове жил и работал писатель Леонид Глебов. Экстраординарная личность. Он любил одеваться ярко. Желтые брюки, какие-то ботфорты, шляпа с перьями. И вот это удивительное здание, которое построено в стиле неоготики, он посвятил своей возлюбленной в Париже, которую хотел выманить оттуда. Но, к сожалению, она проигнорировала этот подарок. на Галя так и осталась себе во Франции. Просто выявляется, что ей неоготика не довподоби. Не довподоби <с if you like> романский Ой, стиль. Ой, эти вот вредные-вредные француженки. Здание, благодаря Глебову, по сей день радует глаз своей таинственностью и необычностью в городе Чернигове. Знаете, что меня удивило? Никогда в жизни еще подобного я не видела, и тем более не думала, что я смогу стать участником э, вот такого экшина прям настоящего. Это место, в котором практически каждый день проходят шумные вечеринки. Танцпол наполнен людьми, бесплатно работают караоке. И главное, проходят феерические бармен-шоу. Здравствуйте. Всем мы уже коктейли приготовили. А есть что-то особенное для меня? У меня есть супер коктейль. Только для вас. Это страшно. потрясающая. Господи, что они со мной делают? Это круто. От того, что цены здесь ниже, чем в столице практически в два или даже в три раза. Еще раз. Даже коктейли умеют готовить в цветах украинского флага. желто благоцветной. Ну как такой коктейль не выпить все вместе? А, дорогие друзья, кто срыхлал, кто сколько за цей уикенд вытратил? М? Ой. Ну, за весь период у меня получилось где-то около 2000 гривен. Угу. За все, да, у вас? А у меня ушло где-то... Навірно, немного менше, тисяча сот сімсот, хто живуть в районі. Я найокономніший. У мене 1100 тисяча сто, десь так, і навіть найдорожчий пункт у мене це готель за 500 там з гаком гривень. Це я вирішив психонути. <гум> <гум> Ви бачите наскільки дружні Чернігів, але водночас демократичні ціни? Такого ясно, що в Києві або у Львові ми б так не витратилися. Да? Ну так, да, з учетом того, скільки ми встигли э, угу. э, пережити, спробувати, угу. відвідати, посмотрите. Кожен може себе це дозволити. Друзі, подорожуйте по Україні, це дивовижний відпочинок. Крім того, що він доступний, крім всього того іншого, ви дізнаєтеся, що ви про свою країну нічого не знаєте. Любіть Україну. Любіть свої города. Любите людей, которые делают чудеса. Любите, дарите радость и улыбайтесь. А еще всегда вы можете путешествовать с первым.